назад уже все закончилось? Давно? Ну, тогда... Да. Сколько Больше там, полугода. Я просто... Полгода, да. Больше. Мы не видели как бы еще ничего по, именно экшена особо такого именно с вами связанного. Я не знаю, будет он или нет. Ну почему? Соответственно. Пощечина, очень смачный экшен. Это были дублеры, как вы готовились к этому, боже. Я правда дал ему пощечину. Нет, ну это я Не, в смысле, я серьезно. ну, в Там- смысле, в кадре. В смысле, в кадре там настоящий За удар что? по лицу. Да. Ну, потому что Дима Попросил. Дима кофе мой вылил. Просил. Ты ж можешь меня Ударить. шлепнуть? А мы по школе актерской.